Камс, пойдем. Иван Быстробан, а вы можете еще раз постучать так? Ванек, блядь, сумаист. А я. Ты же добрый, да, Вань? Я добрый. Хомяк не шуровальщик. Пиздец, да по-твоему не скучно? А где ты? Мой барабан такой большой. Пум-пум-пум. Где ты видишь, что скучно, блядь? Ты сидела сейчас в руме, где 2 на 2 человека. Говоришь, что не скучно. Ваня, как накачаться А, Давай дублями? сделать как карточки. Смотри, Ну, а мы какие с тобой классные тут карточки. карточки. Смотри, какая Охуенные. классная карточка, ну пиздец. Илья, Видишь, ой, я бля, же Илья, не Иван, красивый.